السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, некоторое время назад я прочитал несколько проповедей на тему, связанную с улучшением практических дел. Я рассказал о некоторых причинах, препятствующих исправлению практических дел. И в то же время я рассказал о том, насколько необходимо удалить эти препятствия, если, как единая община, мы хотим улучшения и достижения высокого уровня практических дел. И было также разъяснено, что препятствия на пути улучшения практических дел сильнее, чем препятствия для исповедования религии. И сегодня я еще немного расскажу на эту тему. Мы всегда должны помнить, что цель воздвижения и миссия Хазрата Обетованного Мессии мир ему заключалась не только в исправлении вероучения. Он четко и ясно разъяснил, что целью его прихода является установление связи человека со Всевышним Богом и улучшение практических дел, связанных с религией. Это есть то, для чего он пришел. Одна из целей заключается в том, чтобы люди выполняли свои обязанности по отношению друг к другу. И все это связано с практическими делами. То есть, совершая добрые дела, человек выполняет свои обязанности по отношению к Богу и свои обязанности по отношению к людям. Однажды Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Помните, ораторское искусство и красноречие не помогут, пока нет практических дел. Взвешивайте свою веру на весах практических дел, поскольку практические дела являются украшением веры. И если состояние практических дел человека неверное, то и веры тоже нет в его судьбе». Так что, если мы хотим продолжить его миссию и помочь в достижении его цели, то это будет возможно только в том случае, когда каждый из нас удалит все препятствия на пути улучшения наших практических дел.
потому что улучшение состояния практических дел и есть то, что заставляет других обратить к нам свое внимание. И в итоге мы станем помощниками в продолжении миссии Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Так что мы должны подумать о том, что мы должны сделать, чтобы достичь этого. Потому что одним из важных средств для достижения нашей духовной победы является улучшение практических дел. Благодаря улучшению наших личных практических дел в нас появится та сила, с помощью которой мы сможем исправить других. Цель нашей духовной победы состоит не в том, чтобы кто-то нам подчинялся, или в достижении каких-то мирских целей. Напротив, она заключается в том, чтобы сердца людей этого мира повиновались Всевышнему Аллаху и Его любимому посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но если мы ничем не отличаемся от других, то почему мир должен нас услышать? Так что нам необходимо сделать свои практические дела более сильными. И затем необходимо крепко придерживаться этого. Вместо того, чтобы попадать под влияние других, необходимо сделать так, чтобы они попадали под наше влияние. В наше время, когда люди этого мира больше, чем раньше, находятся под влиянием мирского и материальных ценностей, нам необходимо еще больше следить за своим духовным состоянием. И следя за этим, необходимо не попадать под влияние мира, погруженного в материальное. И нам необходимо помочь людям этого мира выйти из этого сатанического состояния. Для того, чтобы мы и большая часть населения этого мира могли выполнять свои обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху. Но на этом пути есть очень много препятствий. И чтобы одолеть эти препятствия, мы должны создавать в себе такую духовную силу, которая позволила бы нам отдалить эти препятствия. И чтобы бороться с влиянием этого материального мира, нам необходимо выработать определенные правила и, сделав их частью своей жизни, твердо их придерживаться. И для этого нам необходимо пожертвовать своими личными страстями и создать особую атмосферу в обществе. И пока мы не достигнем этого, мы не сможем достичь успеха. Как я уже однажды сказал в одной из своих проповедей, мир стал тесным, и люди настолько приблизились друг к другу и стали как бы одним городом, или даже, можно сказать, одним кварталом. Порок посредством электронных средств массовой информации распространяется на расстояние 1000 миль и доходит до каждого дома. И также благое дело, совершенное в любой стране, даже если оно было совершено за 1000 миль, оно доходит до каждого дома. Если посмотреть в целом, то объем и скорость распространения порока намного больше, чем объем и скорость распространения добра. Затем, как я уже неоднократно говорил, стандарт блага и порока изменились. Одна вещь, которая в мусульманском обществе является пороком, в мирском обществе, которое стало почти полностью нерелигиозным, это вовсе не является пороком. Значит, то, что мы считаем пороком, для них это является обычной вещью, даже больше того, считается хорошим делом. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, приводит один пример этого.
В западном обществе есть традиция танцевать. Хотя во времена Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, это не было еще так широко распространено, и для этого надо было идти в определенное место, но в наше время телевидение и интернет сделали так, что это распространилось повсюду. Ради развлечений некоторые дома стали центром для танцев, а некоторые люди во время их семейных мероприятий танцуют, особенно во время свадеб, и для развлечения и выражения своей радости танцуются безобразные танцы. Ахмадийская семья должна быть чиста от этого, и необходимо уделять этому особое внимание. Как бы то ни было, я сослался на слова Хазрата Обетованного Реформатора, и дальше в связи с этим он говорит: сейчас в западных странах танцы считаются традицией, хотя раньше люди считали это чем-то дурным. И теперь люди стали постепенно это принимать. Раньше мужчина и женщина танцевали, взявшись за руку. Затем они стали танцевать лицом к лицу. И затем это расстояние сократилось еще больше. Как я уже сказал, во имя танцев нет предела этому безобразию. По телевидению они танцуют в прозрачных одеждах. Почему это распространилось? Только потому, что распространяющие этот порок были стойки в его распространении, и их совершенно не беспокоило, что говорит мир об этом. И, наконец, они достигли в этом успеха. Теперь и в Пакистане, который является мусульманской страной, по телевидению можно увидеть многие безобразные вещи и наготу. То есть порок из-за своего постоянства овладел умами этого мира. Так что для того, чтобы бороться с этим, необходимо составить план и совершать пожертвования. Если мы этого не сделаем, то мы не сможем достичь своей цели. Необходимо подумать и поразмышлять над этим, и много трудиться. И необходимо принимать те вещи, благодаря которым мы сможем устранить эти препятствия на пути исправления практических дел, и благодаря использованию которых у нас появится духовная сила, с помощью которой мы сможем бороться с пороками. Хазрат Обетованный Реформатор прекрасным образом разъяснил, что если 3 вещи появятся у человека для улучшения практических дел, то он сможет быть успешным в этом. Первая вещь — это сила намерения. Вторая вещь — верное, полное знание. Третья вещь — сила для совершения практических дел. Но основными силами являются 2 силы — сила намерения и сила для совершения практических дел. А то, что остается между ними, то есть верное и полное знание, то оно оказывает влияние на обе эти основные силы. То есть верное знание оказывает влияние и на силу намерения, и на силу для совершения практических дел. Но, как бы то ни было, прежде всего надо помнить, что сила намерения и сила для совершения практических дел являются 2 вещами, которые оказывают действие на улучшение практических дел. И для этого нам необходимо усилить силу намерения и избавиться от всякого изъяна в силе для совершения практических дел.
Избавиться от какого-либо порока можно только тогда, когда в нас есть сильное намерение избавиться от этого порока. Прочность нашего намерения поможет тогда, когда не остается никакой слабости или изъяна в нашей силе для совершения практических дел. Без этого не может быть никакого улучшения в практических делах. Когда мы проанализируем силу своего намерения совершать практические дела, то мы увидим, что в нем остается еще много недостатков. Такой анализ необходим, потому что большинство членов нашей общины хотят, чтобы в них была богобоязненность и чистота, и чтобы они следовали всем повелениям ислама и обрели любовь Всевышнего Аллаха и приближение к Нему. Хазрат обетованный реформатор разъяснил это следующими словами. Эти вещи доказывают, что сила нашего намерения является прочной, но, тем не менее, результат не является хорошим. И это означает, что в нас, безусловно, нет одной из двух вещей. Либо в нас нет истинной силы намерения, которая требуется, но при этом той силы намерения, которая в нас была, хватало для исправления ошибок нашего понимания вероучения. И поэтому произошло исправление нашего понимания вероучения. Но в нас не хватало силы намерения для исправления практических дел. Поэтому мы не достигли успеха в улучшении практических дел. И затем надо согласиться с тем, что в нашем богослужении тоже есть какой-то изъян. То есть в том богослужении, на которое мы претендуем, есть какой-то недостаток, из-за чего сила для совершения практических дел парализована, и сила намерения не может оказать на нее действия. То есть в тех помощниках, которые были необходимы, присутствует слабость. В этом случае, до тех пор, пока мы не вылечим ту силу, которая начинает действовать после того, когда что-то или кто-то повлияет на нее, не будет никакой пользы. Например, до тех пор, пока мы не исправим разум студента, то сколько бы мы его ни учили, и сколько бы мы не прилагали усилий, чтобы он запомнил что-то наизусть, он не сможет сохранить это в своей памяти. Для того, чтобы исправить его разум, надо узнать причины, по которым он не может запоминать, чтобы могли быть даны верные наставления. Либо надо изменить метод преподавания. В Пакистане в школе существует традиция запоминать уроки наизусть, не понимая их смысла. И есть некоторые такие мастера, которые запоминают дословно целую книгу. Но когда они приезжают сюда, в западные страны, то система образования здесь совсем другая. И все надо учить, понимая смысл. Поэтому иногда случается так, что получающие высокие баллы в Пакистане здесь начинают получать низкие баллы, а те, которые там получали низкие баллы, здесь стали получать высокие баллы. Высокие баллы начинают получать те, кто принимает эту систему образования. Школы общины в Рабве по каким-то причинам отказались от системы преподавания, которая существует в государственных школах, и приняли систему преподавания,
который существует в школах Агахана. И многие школьники написали мне, что они не могут получать так много баллов на экзаменах, как они получали на экзаменах при обучении по системе преподавания государственных школ. И говорят, что они не понимают, что произошло. Значит, иногда бывает так, что от него ничего не зависит, и даже если он здоров, он не может хорошо усвоить урок. И это не из-за слабости ума, а по каким-то другим причинам. А если ум еще и слабый, то будет еще труднее, и придется изменить методику преподавания. Здесь, в западных странах, даже для слабоумных детей есть специальные школы, и им уделяется большое внимание. И иногда из числа этих слабоумных детей появляются хорошие ученики. А иногда беспокойство вызывает методика преподавания, и успех не достигается до тех пор, пока не принимается правильная система. То есть невозможно достичь успеха до тех пор, пока мозг не принимает ту систему, которая выбрана для какого-то дела. Так что мы должны смотреть на улучшение состояния наших практических дел с этой точки зрения. Надо подумать, почему наше доброе намерение не оказывает действия на ту часть мозга, после влияния на которую начинается улучшение в практических делах. И затем надо посмотреть, каков уровень нашего служения Богу. И нам надо посмотреть, до какой степени наши добрые намерения, искренность и преданность присутствуют в наших практических усилиях. Так что есть два вида препятствий, которые стоят на пути исправления практических дел. Во-первых, это слабость в силе намерения. Во-вторых, это слабость в силе для совершения практических дел. И кроме этого, есть еще одна вещь, которая является причиной слабости в улучшении практических делах. Это слабые знания. И это влияет на обе силы – силу намерения и силу для совершения практических дел. В своей практической жизни мы видим, что намерение соответствует знанию, и действие тоже находится в соответствии со знанием. Это можно понять из следующего примера. Если человек не знает, что отряд в 1000 человек хочет напасть на его дом, а думает, что на его дом нападут 1 или 2 человека и готовится в соответствии с этим, но если он знает, что на него нападут 1000 человек, то его подготовка к этому нападению будет другой. Так что по причине недостатка в знаниях появляется слабость в силе намерения, тогда как верное знание укрепляет силу намерения. Также человек иногда и пытается поднять вещь, которую он считает легкой, но на самом деле она является тяжелой, и поэтому он не может ее поднять. Но когда он уже понял, что эта вещь тяжелая, то он прилагает большую силу, меняет способ ее подъема и поднимает ее. Таким образом, во второй попытке в нем не появилась какая-то дополнительная сила, а он достиг успеха благодаря верному знанию и использованию своей силы и правильному способу ее применения. Так что в человеке есть способности, дарованные ему Всевышним Богом. И когда он использует их правильным образом, то дела совершаются очень легко или наилучшим образом. И это происходит благодаря знанию.
А если использование способностей неправильное, то человек несет потери даже в обычных делах. Так что этот принцип надо использовать для исправления практических дел и для избавления от слабости в практических делах. И для этого необходимо увеличить свое знание, чтобы, используя верную силу, мы могли одержать верх над своими слабостями. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал еще одну вещь о том, что Всевышний Аллах даровал каждому человеку силу сравнения, с помощью чего он может сравнить две вещи. И эта способность позволяет ему принять решение о том, какая сила нужна для совершения того или иного дела. Потому что вся сила содержится в уме человека, а не в руках. Поэтому, если какое-то дело не совершается с первой попытки, как в приведенном выше примере с подъемом веса, то он просит дополнительной силы у своего ума, и после появления этой силы эта вещь легко поднимается. Эта способность к сравнению тоже приходит благодаря знанию, внешнему или внутреннему знанию. Внутреннее знание означает личное наблюдение человека и его опыт, а внешнее знание означает те слова, которые он слышит. Как уже рассказано в приведенном выше примере, когда человек услышал, что будет совершено нападение на его дом, он подготовился к этому. Но в случае примера с подъемом веса, в первой попытке сила сравнения приняла решение, и человек посчитал вес легким, но он не смог его поднять. Он думал, что эта вещь весит 5 килограмм, и использовал малую силу. Но на самом деле эта вещь весила 10 или 20 килограмм, и он не смог ее поднять. А во второй попытке он будет использовать большую силу и сможет поднять ее. Когда человек намеревается совершить какое-то дело, то, следуя этому принципу, его сила сравнения принимает решение, насколько большая сила необходима для совершения этого дела. Иногда человек из-за неверного знания не может улучшить свои практические дела, поэтому сила сравнения не дает ему правильной информации о том, сколько силы необходимо для улучшения практических дел. Так что сила сравнения предостерегает человека, но при отсутствии знания эта же самая сила делает его пренебрегающим. Это означает, что сила сравнения будет предостерегать человека только в том случае, если у него хватает знаний о какой-то вещи. И если есть знание, то сила сравнения будет побуждать его к ее использованию. А если у человека отсутствует знание или его знания неверные, то он совершает грехи. Это происходит, например, в том случае, если ребенок растет в окружении людей, которые постоянно совершают грехи, и в его окружении всегда говорится, что без лжи прожить невозможно. Здесь я хочу сказать одну вещь о том, что в умы большинства людей, которые приезжают сюда, в западные страны, с целью получения убежища, проникла мысль, что если не сочинить какую-то длинную, ложную историю, то без этого они не смогут достигнуть успеха в своем деле. Тогда как я уже неоднократно говорил о том,
что если вы коротко и правдиво изложите свою историю, то вы можете очень быстро достигнуть своей цели. Передо мной есть много примеров таких людей, которые очень коротко и правдиво изложили свою историю, и их дело было очень быстро рассмотрено и выиграно. Для этого достаточно сказать, что больше невозможно терпеть психологические пытки и находиться под постоянной угрозой для своей жизни и жизни своих детей. Есть и другие проблемы, например, детям не дают спокойно учиться в школах, детей притесняют, есть и другие подобные вещи. И большинство людей, подавших заявление на предоставление убежища, выигрывает свои дела только по этим причинам. Так что надо придерживаться правды и уповать на Всевышнего Бога. Когда ложные сказки рассказываются в присутствии детей, тогда дети начинают думать, что говорить ложь не является грехом. Люди, сочиняющие сказки, думают, что если они не будут лгать, то вряд ли они могут выиграть свое дело и получить какую-то выгоду. Таким образом, у них рождается мысль, что ложь является ключом всякого развития и процветания. И у них рождается мысль, в наше время нет никого, кто говорит правду. И в умах этих детей возникает мысль, что в наше время невозможно достичь никакого успеха без лжи. И такие мысли появляются в умах детей, когда они слышат их от своих старших родственников. И их знание ограничивается только тем, что говорить ложь не является грехом. А каков будет результат этого? Очевидно, что когда он вырастет, и тогда, когда ему надо будет сказать правду или ложь, его сила сравнения сразу даст ему решение, что говорить правду опасно, поэтому лги, и в этом нет ничего страшного. То же самое относится и к злословию. Если ребенок в своем окружении слышит злословие и видит, что все люди злословят, то когда он вырастет, и у него появляется возможность злословить, он считает, что если он будет злословить, то получит от этого какую-то пользу. Его сила сравнения будет говорить ему: «Все вокруг злословят, и нет ничего страшного в том, что ты тоже будешь злословить. Да, в этом есть грех, но он не такой большой». В этой связи я уже произнес одну проповедь, в которой рассказал об одном из препятствий на пути улучшения практических дел, которое состоит в том, что люди считают, что есть большие и маленькие грехи, и нет ничего страшного в том, чтобы совершать их. И если человек совершил грех один раз, то затем ему бывает очень трудно избавиться от него. В этом случае человек обладает силой сравнения, но по причине неверного знания, которое дало ему его окружение, у него не хватает силы, посредством которой он мог бы одержать верх над своими грехами, как в том примере с подъемом веса, который я привел. Когда сила была слабой, то ее не хватило для подъема веса. Но когда мозг человека направил ему сигнал применить большую силу, тогда та же самая рука смогла поднять более тяжелую вещь. И если сила сравнения человека не отправила бы мозгу этот приказ, то он не смог бы поднять этот вес. И этот же принцип действует и в отношении избавления от грехов. Человек обладает силой избавиться от грехов, но когда он стоит перед выбором совершать или не совершать грех, то его сила сравнения говорит ему: нет ничего страшного в совершении этого греха, потому что он очень маленький, тогда как совершение греха принесет ему большую пользу. В этом случае мозг не отправляет ему сигнал не совершать грех, то есть в нем умирает это чувство.
Или мы можем сказать, что в нем умирает сила намерения не совершать грех, и он допускает совершение греха. То есть для исправления практических дел необходимо, чтобы все эти три вещи были прочными. Первая сила — сила намерения. Необходимо, чтобы она была прочной. Необходимо, чтобы прочным было знание. И является необходимым создать силу для совершения практических дел. Надо также помнить, что увеличение знания на самом деле является частью силы намерения, потому что когда знание увеличивается, то сила намерения тоже растет. Или можно сказать, что она бывает готова действовать. Суть всего этого заключается в том, что для улучшения практических дел мы нуждаемся во всех этих трех вещах. Во-первых, сила намерения способна совершать большие дела, и необходимо увеличение знания до такого уровня, чтобы наша сила намерения всегда ощущала свою ответственность, которая заключается в том, чтобы уметь различать, что правильно и что неправильно, и помогать тому, что правильно, и прилагать для этого все свои усилия. И чтобы человек не упустил эту возможность, будучи пренебрегающим. Третья сила, эта сила для совершения практических дел, должна быть направлена на то, чтобы все наши части тела действовали согласно нашему намерению, но, конечно, не дурному, а доброму намерению, и чтобы части тела не отказывались следовать ему. Эти вещи являются основными средствами для улучшения практических дел и избавления от грехов. Мы должны сделать силу своего намерения подобной сильному начальнику, который обладает силой заставить выполнять его приказ в соответствии с определенными правилами, и он не дает никакого повода не подчиняться ему. Мы должны избавиться от представлений, что есть маленькие и большие грехи, чтобы они не одержали над нами верх. Верное знание будет защищать нас от тех поражений и разочарований, которые возникают из-за ошибок силы сравнения. И в качестве примера я уже рассказал о человеке, в котором умирает чувство греха, и он постоянно находит оправдание своим грехам, что они являются маленькими, и таким образом он теряет возможность улучшить свое духовное состояние. А иногда случается так, что из-за отсутствия знания сила намерения не может принять решение о том, что она должна делать. И если сила для совершения практических дел прочная, то она будет выполнять любое, самое незначительное указание силы намерения. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об одном тонком моменте. Здесь надо помнить, что слабость силы для совершения практических дел бывает двух видов – истинная и неистинная. Неистинная слабость бывает такой, что сила для совершения практических дел есть, но из-за плохих привычек на ней появилась ржавчина. А истинная слабость силы для совершения практических дел бывает такой, что из-за длительного ее неиспользования она словно умерла, и у нее появилась потребность во внешней помощи и поддержке. Что такое неистинная слабость, можно понять на примере человека, у которого есть сила для того, чтобы поднять 40 килограмм, но он не привык к такого рода делам, и поэтому, когда ему говорят поднять этот вес, то он начинает волноваться. Если такой человек заставит себя, то он будет способен сделать это и достигнет успеха в этом. И примером истинной слабости является слабость того человека, который долгое время ничего не делал. И у него нет силы поднять вес даже более 10 килограмм. Такому человеку нужно будет предоставить помощника, чтобы помочь ему поднять большой вес.
И надо предпринять какие-то меры для увеличения его силы намерения и силы для совершения практических дел. То есть, когда нет запаса силы, тогда для совершения дел приходится использовать внешние средства. То же самое происходит для исправления практических дел. И для разных людей нужен разный метод лечения, потому что один и тот же метод лечения не может помочь всем. Некоторые нуждаются в том, чтобы создать в них силу намерения, а в некоторых нужно создать силу для совершения практических дел. А некоторые в том случае, когда вес больше их сил и больше их терпения нуждается во внешней помощи. И это есть то время, когда общество должно сыграть свою роль, должна сыграть свою роль община, и организации общины должны сыграть свою роль. Так что нам необходимо уделять особое внимание исправлению практических дел и созданию в себе всех этих вещей. Необходимо сделать прочной свою силу намерения. Необходимо сделать прочной силу для совершения практических дел, для того, чтобы мы могли стать достигающими цель Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и чтобы не появилась ржавчина на тех наших силах и способностях, которые даровал нам Всевышний Аллах. Более подробно об этом, если Аллаху будет угодно, я расскажу в будущем. В заключении я хочу представить вашему вниманию изречение Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Просить у Аллаха улучшения своего духовного состояния и расходовать на это все свои силы и является путем веры. Так что просить у Всевышнего Аллаха исправления, укреплять посредством мольбы свою силу намерения и расходовать ради этого свою силу, все это является проявлением силы намерения и силы для совершения практических дел. А когда это проявление бывает высокого уровня, то это и является верой, и затем человек совершает любое дело ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха, и его внимание постоянно обращено к угождению Ему. Затем он говорит в другом месте: «Покажите свой пример на практике, и в нем должен быть такой блеск, чтобы другие последовали ему, потому что до тех пор, пока в нем нет блеска, никто не последует ему. До тех пор, пока не будет чистоты и блеска в вашем внутреннем состоянии, никто не будет обращать на вас внимание. До тех пор, пока ваша нравственность не станет нравственностью высокого уровня, вы не сможете достигнуть высокого уровня духовности. Так что для исправления своего практического состояния необходимо прилагать большие усилия и постоянно следить за этим, для того, чтобы каждый мусульманин Ахмади достиг своей цели вступления в общину, и для того, чтобы мы сделали себя истинными мусульманами согласно желанию Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Дай Всевышний Аллах нам силы и способности сделать это. Сегодня, после пятничной молитвы, я прочитаю заупокойную молитву по уважаемому Машрику Алику Сахибу. Он был преподавателем и родом из Калькутты. Он скончался 3 января в Кадьяне, инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун, в возрасте около 80 лет. Он болел в течение года, его сын увез его в Японию для лечения, и там он немного поправился. И перед смертью он находился у своей дочери в Кадьяне. Он имел честь принести обет верности и войти в лоно Ахмадийской общины в 1965 году, и после этого, до последнего мгновения своей жизни, он страстно занимался проповедованием. Он служил общине 48 лет, то есть всю свою жизнь после того, как он вступил в общину. Он был секретарем по проповедованию, главой молодежной организации своей общины, главой организации Ансарулла общины Бенгалии и заместителем главы и главой общины Калькутты. Затем он долгое время имел честь служить общине в качестве главы общины провинции Бенгалии и Айсам. Он также отвечал за проповедование в Непале. И он был членом организации Вакф-и-Джадид в Кадьяне.
Он был редактором журнала «Бушра», выходящего на бенгальском языке, и лично рассылал его по почте. Уважаемый Инам Гори Сахиб Назир Яалла Кадьяна рассказывает о нем. «Я неоднократно путешествовал с ним в провинциях Бенгалии и Ассам. Он не боялся никакой опасности, и по милости Аллаха мы с ним выходили из очень трудных ситуаций. И хотя пострадали наши вещи и машина, но люди не пострадали. Он безо всякого страха заходил в любое опасное место. Во время путешествия мы разговаривали с ним о том, как Всевышний Аллах проявлял знамения своей поддержки и помощи в пути. В период его служения главой общин Бенгалии и Ассама в них появилось много новых общин. Он был очень храбрым человеком, всегда уповающим на Аллаха и человеком с качествами дервиша. Он был мусси, и его похоронили на кладбище Бахиши Макбара в Багадияне. У него остались 3 дочери и 2 сына. Одного его сына по имени Исматулла Сахиба знает почти каждый член общины. Он читает поэмы во время Джалсалана, и на МТА это тоже показывает. Пусть Всевышний Аллах возвысит покойного степенями в раю и сделает так, чтобы его потомки совершали те же добрые дела, что и он. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله